Жемчужина Судогодского района, усадьба Храповицкого в Муромцево, ее будущее. Сегодня Александр Авдеев обсудил с генеральным директором Владимира Суздальского музея-заповедника Сергеем Рыбаковым. Памятник архитектуры нуждается в срочной реставрации. Сейчас остров и стены в достаточно неплохом состоянии, но крыши во многих местах уже нет. И, в общем, конечно, вложения требуется реставрация огромная просто. На полное восстановление замка требуется несколько миллиардов рублей. Найти такую огромную сумму сложно. Есть и другие проблемы. В здании бывшего конюшенного двора до сих пор живут люди. Чтобы расселить жильцов из 3 квартир, тоже нужны средства. Пока людям переезжать некуда. Надо будет совместно с Владимиром Суздальским музеем-заповедником думать о том, как привлекать либо частные инвестиции, либо выходить на федеральное финансирование, либо на совместное финансирование для того, чтобы, по крайней мере, остановить аварийность этого здания и, может быть, потом приспособить под туристические какие-то нужды. В Рио губернатор и гендиректор ВСМЗ приняли решение детально продумать туристическое значение усадьбы Храповицкого. Замок расположен достаточно далеко от Владимира и Суздаля, поэтому гости приезжают сюда не так часто. Очень важно, что здесь устроить. Очень важно, как его использовать для того, чтобы людям было интересно сюда приехать. Не просто посмотреть на красоту архитектуры, но и воспользоваться какими-то туристическими услугами. Исходя из того, что это большая территория, большой комплекс зданий, я думаю, что здесь может идти речь о самых разных туристических услугах, о самых разных мероприятиях. Также в Рио губернатора посетил лесотехнический техникум. Сегодня учебное заведение отмечает 100-летний юбилей. Техникум на базе усадьбы Храповицкого открыли спустя 4 года после революции. В первое время занятия с учениками проводили именно здесь. Сотрудники Рослесхоза провели для Рио главы региона экскурсию, а главные торжества прошли в Судогодском ДК. Я от всей души поздравляю вас с этим замечательным юбилеем. Желаю процветания. Уверен, что у техникума, у выпускников техникума огромные перспективы и большие задачи, потому что наш край лесной, страна нуждается в таких специалистах. Сегодня Александр Авдеев проинспектировал еще несколько важных объектов. Он побывал на строительстве очистных сооружений в деревне Вяткино и в прививочных пунктах Судогодской ЦРБ. В Рио губернатора попросили решить ряд важных проблем. Александр Авдеев пообещал детально изучить каждую и оперативно принять решение. Игорь Липский, Мария Гончарова и Сергей Власов.